Представьте себе ситуацию. Мне звонит мой дед и просто плачет в трубку. Прям он, я не знаю, просто родной дед плачет. У меня не было отца, поэтому он был всегда для меня таким примером мужественности. А тут он звонит и просто плачет. Я никогда не видел, как он грустит. Дедушка, что случилось вообще? Он говорит, я сейчас двигал шкаф с книжками. Одна книжка упала, из нее конвертик выпал, и тут я понимаю, что он-то плачет там от смеха. А ведь в этом конверте я хранил все письма, которые писал девочкам, которые мне нравятся. И, конечно, я их, никому не отправлял.